И всем здрасте, это я, Владплей. И это уже вторая часть выживания в лесу. Так, ладно. Какие-то нет, там же невидимости. Так что, помните, говорю, что буду пока каркас устраивать. Вот я пока первый каркас выстроил дома своего. Но вместо того, вместо, короче, этой фигни, как это можно назвать, не был, вот такой был. Веру на рубль, не про меня, не меня свой распад мысли. В облаке дыма свободу вдыхая, принимают тех, кто не зависит. Блин, переплавился, походу. У людей ее мало. Так, блин. Походу, дерево придется поднимать. Это моя правда, это моя мысль. А то я утратил время, все. А что получить нормально? Чтобы вам не мешало. Только всегда звук будет помогать, и все. Так, любовь хотя бы вот столько, этого хватит. Так, вот. Это должно хватить на ступеньки. Чтобы вот так вот хоть обложить крышу немного. Ну, столько, наверное, надо. Ну, сейчас посмотрю, там выложу. Сейчас посмотрим с вами. Это интересно, может не хватить даже. Это вот. Так. 2, 3, 4. И не понял. Ого, надо еще. Вот. Надо бы как-нибудь скоро за железом сходить. Так. Так вот. Так, и 8. Не можешь хватить даже. Все должно хватить. И вот как раз хватило. Ну, доски можно потратить пока что вот сюда на стены. Так вот. Надо еще 4 доски. Мне достать 4 доски, только если дерево добыть, все. Потому что у меня там нет досок.
Черный Rolls-Royce, забираю Блин. джекпот. Со мной бейби, мама, на нее потрачу все. Сделал новый мув, и я заберу топ. У нее есть парень, но походу он лох. Черный Rolls-Royce, забираю джекпот. Со мной бейби, мама, на нее потрачу все. Вот сюда, это вот сюда. Я заберу топ. У нее есть парень, но Иду походу он сюда. лох. Сюда. Все. Вот хватило вот туда. Ну вот на раму вот это вот. Около. Все, что вы хотели, мы купили. Она манит меня в свои сети. Но я решил, что вот такой первый, ну, одноэтажный дом, все. Тем более, нафига мне двухэтажный, если он такой вполне сойдет. Черный Rolls-Royce, забираю джекпот. Со мной бейби, мама, на нее потрачу все. Сделал новый мув, и я заберу топ. У нее есть парень, но походу он лох. Черный Rolls-Royce, забираю джекпот. Со мной бейби, мама, на нее потрачу все. Сделал новый мув, и я заберу топ. У нее есть парень, но походу он Можно с кирпичей все сделать. Чего кирпичей много, тем более. Так это только деньги на уме. я так попробую. Может, с кирпичей будет красивее. Черный Rolls-Royce на степи блики. Мои числа растут без джики. Ты делаешь ноги, я делаю ногти. Моя бич делает деньги, просто снимает тиктоки. Черный Rolls-Royce, забираю джек. Доски тоже понравятся. Красивее будет. Только не такого количества. Так, 20. Так, это так вот. Ну что, все. А надо было раньше просить. Так я же сразу извинился. Все. Ну вот типа, что вот такого вот чего-то хотел сделать. Вот так вот. Что сделать, потом там еще. Ну ладно, короче, буду сейчас с вами прощаться. И, кстати, я хочу вам сказать, что я есть на Твиче. Ну, Twitch. Если кто-то знает, то напишите в комментариях. Я просто на Твиче есть. Возможно, стрим провести. Но это не точно. Если вы туда подпишетесь. Вот. Непонятный Майнкрафт. Так. Ну ладно, короче, я когда буду следующую серию выпускать, я там настрою потом. Ну все, давайте, всем удачи, всем пока, с вами был я, Владбей, и увидимся в следующем ролике. Опять ты.